совместных линий производства и сборки. Вы об этом уже говорили. Это одна из ключевых отраслей, которые мы хотим развивать. В том, что касается текстильной промышленности, здесь также мы будем рады развивать отношения. Мы обсуждали эту тему с утра, и мы будем действительно рады отправить нашу делегацию для организации встреч между бизнесами двух стран. У Пакистана есть огромный опыт и знания в этой отрасли. И, конечно, электрический транспорт, электронный транспорт, общественный транспорт — это всегда было страстью моего брата, которую он передал и мне. И благодаря его мудрому руководству у нас есть прекрасная сеть общественного транспорта в Пакистане. И в этом случае электронные машины, электрический транспорт — это необходимое отсутствующее пока звено. И на почве этого сотрудничества мы снова можем стать ближе, и это сотрудничество станет масштабным, и мы получим огромную пользу в перспективе. И некоторые вопросы, о которых также говорил Александр Григорьевич, это детское питание, ветеринарные препараты. Это все, что в Беларуси является фирменным продуктом, все, что вы умеете делать. Эти продукты были знамениты еще со времен Советского Союза. Когда я был в Москве, когда был молод, я был подростком вместе с моим отцом. Я уже тогда знал, что Беларусь производит продукты высочайшего качества, например, молоко или лекарства. Я знаю, что уровень науки и исследований в Беларуси также находится на высоком уровне, и уже тогда мы об этом знали. Беларусь всегда была известна флагманскими проектами, особенно под вашим мудрым руководством. И для нас эти проекты — это источник ответов на самые разные вопросы и источник укрепления нашего сотрудничества. Нам необходимо установить механизм для достижения этой цели, и мы будем рады продолжать сотрудничество в этой области. В заключение я бы хотел сказать моим уважаемым коллегам, что здесь мы имеем огромные возможности. Это буквально золотая, редкая возможность. И белорусская сторона предоставит нам всю поддержку и помощь. Только от нас сейчас зависит ответить на этот вызов, использовать эти возможности, использовать все, что нам предлагает Республика Беларусь для того, чтобы продвинуть развитие пакистанской индустрии вперед, и для того, чтобы еще больше укрепить отношения между нашими странами. И я думаю, что прекрасный пример отношений нам показываете вы и мой брат Наваз Шариф. Такие же прекрасные отношения должны быть и между нашими странами. Я готов тесно сотрудничать с вами, развивать дружбу между нашими странами. Давайте порадуемся тому, что у нас сегодня есть такая прекрасная возможность, и прекрасная возможность продолжать трудиться дальше вместе. Большое спасибо за ваш теплый прием. Спасибо, очень хорошо. बेलारूस के सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस आप मुलाहिज़ा कर रहे थे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि वालिहाना इस्तकबाल और शानदार मेज़बानी पर बेलारूस के मशकूर हैं। मिन्स्क की खूबसूरती की जितनी भी तारीफ़ की जाए कम है। दोनों मुल्कों की क़यादत के दरमियान इंतहाई मुफीद बातचीत हुई और मुआहदों और मफाहमत की याददाश्तों पर दस्तखत हुए। सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको के 2015 में किए गए दौरा पाकिस्तान में दोनों मुल्कों के ताल्लुकात में दोस्ती और ताल्लुक़ में मजबूती का बाइस बना। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शोबों में बेपनाह सरमायाकारी के मौक़े मौजूद हैं। सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको की क़यादत में बेलारूस ने नुमायां तरक्की की है, जिसे हम सराहते हैं। बेलारूस की कंपनियों और सरमायाकारों को पाकिस्तान में सरमायाकारी मौक़े और साजगार माहौल से फ़ायदा उठाना चाहिए। दोनों मुल्क सनती शोबों में एक दूसरे के तजुर्बात से भी इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। दौरे हाजिर के तकाज़ों के मुताबिक तालीम और तहक़ीक़ के साथ जदीद मैकेनिज़्म की तश्कील, अहदाफ़ के हसूल और मौक़े से इस्तिफ़ादा
استفادے کے لیے اہمیت کی حامل ہے تاکہ دونوں ممالک مستقبل کے چیلنجز سے بہتر طور پر عہدہ برآ ہو سکیں۔ بیلاروس کے صدر الیگزینڈر لوکاشینکو نے اس نیوز کانفرنس میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ بیلاروس پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو انتہائی اہمیت دیتا ہے۔ دونوں ملکوں کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے دورہ بیلاروس کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ اس دورے سے دونوں ملکوں کے تعلقات کو نئی جہت ملے گی۔ پاکستان بیلاروس بزنس فورم کا انعقاد تجارت کے فروغ کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ صدر الیگزینڈر لوکاشینکو کا کہنا تھا کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات کو ہم اہمیت دیتے ہیں اور دونوں ملکوں کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون کے وسیع مواقع موجود ہیں جن سے بھرپور استفادہ کیا جائے گا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے دورہ بیلاروس کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ اس دورے سے دونوں ملکوں کے تعلقات کو نئی جہت ملے گی اور بزنس فورم کا جو انعقاد ہے پاکستان اور بیلاروس کے درمیان اس سے تجارت کے فروغ کے لیے بھی انتہائی اہمیت کا حامل قرار دیا گیا، جبکہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے اس نیوز کانفرنس میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ والہانہ استقبال اور شاندار میزبانی پر بیلاروس کے مشکور ہیں۔